Горилла — это, блядь, ходячий броневик с кулаками. Ей вообще плевать на всех. На людей, на тигров, на леопардов, на саму природу. Эта мохнатая махина просто идет напролом, сносит все вокруг и даже не парится. Ее мышцы — это ебаный камень. Она в 4 раза сильнее человека, а если захочет, может с одного удара отправить тебя в невесомость. Попробуешь на нее наехать, она тебя ебнет так, что ты сам себе могилу выкопаешь. Тигры, леопарды, да они в кустах сидят и молятся, чтоб эта обезьяна их не заметила. Потому что если она разозлится, то размажет их по джунглям, как паштет по бутерброду. Она не просто сильная, она ебаный терминатор. Может бежать 40 км в час, прыгать как бешеная пружина и ломать деревья, потому что ей просто пох. Если бы горилла была человеком, она бы жрала сырое мясо и пиздила бы медведей чисто для разминки. Это самая отбитая, мощная и ебанутая тварь в джунглях. Если бы ей дали паспорт, она бы первым делом пошла устраиваться на работу вышибалой.